у Канаду играть в НХЛ. Да, это правда. И было в связи с этим очень много м -м, кривотолков. М -м, много говорили как за, так и против вас. <coughs> Что вы на разе можете сказать вот, про свою вчину? Чи задоволены вы тем кроком, который сделали в 90 году? Вы знаете, мне тогда было 20 лет. Моя мечта всегда была играть в национальной хоккейной лиге. И к тому времени уже появились предпосылки к тому, чтобы наши ребята играли в этой лиге. А, был 90-й год. Советский Союз трещал по швам. Творилось очень много того, чего мы не понимали. Особенно в спорте вычувалось? А, это, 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 это было везде. Тогда мне предложили играть в НХЛ. Руководство «Сокола» по той или иной причине не хотело меня отпускать с миром. Ну и я, в общем-то, решился на такой поступок, который тогда оценивали очень негативно. Много было негативной прессы. Но так или иначе, я на него решился, я принял решение и теперь не жалею. Хотя знал, чего это мне будет стоить. Ну, насколько я зрозуміла, в того часу у вас был с Богдановым дуже неприємна была розмова, и я не могу зрозуміти, это его решение вас не отпускать. Это было Особистое ставление? чьи, возможно, это продиктовано было какими-то обстоятельствами? Вы знаете, на протяжении многих лет я иногда задавался этим вопросом. И сейчас мне кажется, что это, наверное, было все-таки не его решение, а решение Госкомспорта. Угу. Потому что к тому времени был оговорен переход Дмитрия Христовича в НХЛ. Он также играл за «Сокол». И прецедент двух игроков, переходящих в НХЛ в одно и то же время, сделал бы неправильную... Да, неправильную неправильный пример для, для, других игроков. Поэтому, я думаю, это был не его личный э, какой, не, не его личное пристрастное отношение ко мне, а просто это была диктатура госком спорта. Ну, если а вы переехали из Сука, радянского приехали <laughs> в Канаду, вовсе меньше планеты, совсем меньше жилья. А, Чем были какие-то такие моменты, которые вас просто становили в ступор, такие, вы просто не знали, где это, далее, и что делать? Вы знаете, до этого я уже был шесть раз за океаном, три раза в Америке и три раза в Канаде, а, но это все было другое. Тебя привозили на тренировку, потом. Майя Креймен и Ничего не, не видели, и в последний день всех вывозили на дружную товарку а, Когда я очутился лицом к лицу с этим миром с миром тогда еще капитализма так у нас его называли да было очень трудно многое во первых было незнание языка абсолютное незнание быта о кредитных карточках вообще не имел понятия я думаю боже мой что это люди покупают за что-то товары что за гроши деньги? что это за деньги да. трудно было все и машину заправить не знал как правильно и ошарашивало наличие продуктов в магазинах товаров в тех же супермаркетах все было заново. Не за один день к этому я привык. Мне очень помогал Майк Крушельницкий, который играл в Торонто. Это был украинец вернее, есть украинец третьего поколения, uh -huh. его жена тоже была украинка, и в семье Вы с детьми... Из Украины, но уже там жили. Да, в семье с детьми они говорили тоже по-украинскому, поэтому его помощь мне очень помогла. в Канаде досить много украинцев, да, есть да. диаспора, звичайно. А, скажите скажи, пожалуйста, вы, как отъехали, вы, вы там залишили, в, там, <laughs> в Радянском Союзе, залишили батьков своих, так? А туди самостоятельно уже отправились, так? Да. Чи не было у вас такой, ну, не знаю я, как это, Боюсь ничего, за родных. Вы знаете переживания. Что будет на них и какие стеснения. Да, переживания были и при моем отъезде меня родители благословили, но так или иначе я видел моменты, когда и Александров могильный и Сергей Федоров уехали и в общем-то не было притеснений на их родителей, mm -hmm. по крайней мере о том, что я знал. Поэтому в какой-то мере я был я был уже подготовлен к тому, что дай бог все обойдется. Угу. А скажи, пожалуйста, ваши доньки родились в Канаде? Нет, они родились в Америке, потому что моя карьера забрасывала меня и в Канаду, и в Америку, и в Швейцарию, и в Германию. И в они обе родились в Америке, в Хартфорде. Вот угу. вы вернулись, вы уже не играете, так я так понимаю, да. но у вас очень много планов. Я знаю, что вы оставили там свой бизнес, и он, в принципе, я надеюсь, что он процветает, а тут в Украине чем будете заниматься? Вы знаете, я уже занимаюсь девелоперством, работаю в компании... Одним из руководителей, который занимается вот именно девелоперским бизнесом, но это не одно направление, чем я занимаюсь. Я также готовлю один, в общем-то, очень большой проект, связанный с хоккеем. Он в стадии разработки и регистрации, поэтому пока рано об этом говорить. Также занимаюсь с дочкой старшей, Лизой, она готовит выпуск нового альбома, вернее, нового, первого альбома да сольного, 14. так что на это уходит тоже много времени. 14 лет, но моя будня свивачка. Да, и мы еще не знаем, когда выпускать его, потому что все-таки года еще... Ну, видите, есть нагода еще встретиться в нашей студии. <laughs> ну что ж, я вам хочу поблагодарить за короткую, но очень э, приятную разговору, мне приятно, что вы вернулись. Думаю, что ваше решение было правильно, правда. Хочу сказати, що неповторний якось Монарх, спонсор цієї рубрики, запросив неповторного величного спортсмена Олександра Годенюка, гравця НХЛ. Ми прокидаємося разом і приємного вам.